Параграф 19c, первый подпункт. Или же ВНЖ для волонтеров и АЛП. Грубо говоря, если ты пока не готов идти в профессию или учебы, или даже на мои курсы по цифровым профессиям, соответственно, стоит обратить внимание на этот параграф как один из вариантов, как одна из альтернатив. Что дает этот параграф? Он дает ВНЖ для тех, кто участвует в волонтерских программах или работает как аутейр в немецкой семье. То есть есть в целом два направления. Первое – волонтерская служба, например, Bundesfreiwilligendienst, если тебе про это интересно, дай знать в комментариях. И, соответственно, там нету зарплаты, тебе предоставляют жилье, питание, карманные деньги, минимум 277 евро, да и в принципе все. Язык не обязателен, но желателен. Второе же это программа АУП, То есть ты живешь в немецкой семье, помогаешь с детьми, немного с домашними делами, тебе дают 280 евро на карманные расходы, у тебя возраст до 27 лет и есть сертификат немецкого на уровне А1. То есть вот эти вот варианты существуют как альтернатива да, но это все временные статусы, которые не ведут к гражданству. А более подробно, углубленно, детализированно будет в большом марафоне с 1 по 5 мая для граждан Украины. В Телеграме есть на него регистрация, участие бесплатно. Но подумай про опцию апгрейд, чтобы смотреть все в записи и иметь дополнительный контент.